Здравствуйте, друзья! Вы на канале Владимир Максим. Кто еще не подписался, обязательно подпишитесь. Итак, сегодня у нас тема гидрокомпенсаторы. Компьютер у меня сломался в ремонте, поэтому буду снимать на телефон и одним дублем. Итак, кому видео может быть неинтересно смотреть полностью, предупреждаю сразу, говорю вернее сразу, что не покупайте гидрокомпенсаторы фирмы АЕ. Кому интересно, поехали, буду рассказывать почему. Кто смотрит мой канал? Так, гидрокомпенсаторы. Кто смотрит мой канал, недавно я снимал видео про гидрокомпенсаторы. У меня застучали гидрокомпенсаторы. Гидрокомпенсаторы. Ладно, не суть, в общем. Застучали гидрики у меня. Я что? Поменял масло. Ну, я ссылочку под видео оставлю. Поменял масло и залил присадку. Стук пропал, но поездил я день-два. Стук возобновился. Ну, я уже полез, снял крышку, полез к гидрикам и начал проверять все. Что я обнаружил? Обнаружил я один гидрик не работающий, вот он, и 3 были побитые, вот эти вот 3 штуки, так, 2 я отполировал. Смотрите, я более подробное видео еще вам выложу, так как компьютер у меня сломался, поэтому материалы в компьютере, компьютера нет, и более подробно не могу вам ничего рассказать. Ну, в общем, не суть, видите, шляпка побитая на одном, на вот этих вот двух, эта шляпка была вообще так побита, что аж на бок было. Я что сделал? Я взял на наждаке, ровно снял, отполировал. И единственное отличие от неполированных, посмотрите, видите, высотой. Ну, они рабочие, я их ставил. Видите, если вот, допустим, взять высоту, не вот этот вот, я не снимал ничего, этот снятый, видите, насколько разница. Какая разница, насколько. Но предупреждаю сразу, я отполировал для того, чтобы рокер не разбивало. Ну, в общем, не суть. Рассказываю вам все по порядку. Был один, я, значит, разобрал, нашел один, который не работает. Вот они так вот выглядят, как нерабочий гидрокомпенсатор, кстати, кому интересно. Он прогибается просто от руки. А рабочий вы не прогнете даже тисками, с трудом вы, как говорится, ну, он не прогибается, рабочий. Ну, и решил я, значит, думаю так, один нерабочий я покупаю, здесь побитые шляпки на 3, и решил заменить 4 штуки. Еду в магазин, покупаю фирмы АЕ, ставлю их, цокот продолжается, то есть стук гидриков продолжается. Ну, думаю, наверное, все-таки где-то я плохо досмотрел, наверное, нужно еще заменить еще 4. В общем, меняю все 8 по кругу. Стук не прекращается. Я уже на измене, новые гидрокомпенсаторы, стук есть. Начинаю грешить на распредвал, начинаю грешить на шейки шатунов, начинаю грешить на все, только не на гидрокомпенсаторы. Начинаю грешить на насос масляный. Поехал к мотористу даже. Моторист говорит, о, этот масляный насос, не хватает давления. Ну, в общем, все перешел, но я человек настырный, полез к гидрокомпенсаторам, снова разобрал их всех. И что вы думаете? Я снимаю фирмы купил фирмы АЕ, еще раз повторюсь. Я снимаю гидрокомпенсаторы и начинаю проверять. А что мы, друзья, я обнаруживаю, что они проваливаются от руки. С половины. Я еду в магазин, говорю так и так. Гидрокомпенсаторы у вас не рабочие, новые. Они мне, ну, не может такого быть. Ну, в общем, не суть. С горем пополам я возвращаю эти гидрокомпенсаторами, потому что еще мне повезло, что тоже человек купил эти гидрокомпенсаторы вместе со мной, и у него такая же самая история. В общем, возвращаю гидрокомпенсаторы, еду на базар. Ну, то есть мне нужно ехать на базар, но у меня же одного не хватает, вот этого нерабочего. Эти я отшлифовал, 3 поставил, а этого не хватает. Я еду в магазин туда, где я возвращал, выбираю один рабочий гидрокомпенсатор, покупаю его назад, фирмы АЕ, ставлю его. Ну, вроде бы нормальный, рабочий, такой тверденький выбрал. Но съездил я буквально там, проехал километров 80, и он у меня застучал. А я ездил на базар, покупал
В общем, поехал я на базар у нас на рынок автомобильный, купил оригинальные для своей модели, не АЕ, не... как же они еще эти? Ну, в общем, не суть, есть еще гидрокомпенсаторы дорогие. Блин, вот вылетело с головы, может быть в течение видео вспомню, я вам скажу. В общем, эти просто, они называются оригинальные по моей модели, по знаку, то бишь нет у них названия, фирмы, ничего. Купил я гидрокомпенсаторы оригинальные, но правда уже 4 штуки, поменял их и проехал я уже около 2000, фу-фу-фу, не стучат. Ну, к чему я веду, друзья мои? Гидрокомпенсаторы это, наверное, больная тема сейчас. И предупреждаю вас сразу, что если вы поставили новые гидрокомпенсаторы и стук не прекратился, смело снимайте гидрики, смотрите, проверяйте, берите, нажимайте. Они могут быть, стук будет, они могут не вот так вот нажиматься, как вот этот вот, видите, полностью. А на новых могут быть немного вот так вот болтаться, то бишь не полностью. От этого уже у вас будет цокот, дизель, ну такой вот дизель-эффект. Дизелить, как говорится в народе, как говорят, дизелить двигатель. То бишь он вроде бы как и рабочий, но в то же время он не рабочий. То есть он полностью не проваливается. В какой-то степени он работает. Но вот этот вот такой вот даже зазор уже будет у вас двигатель дизелить. Теперь еще по этому самому, по самим гидрикам. Видите, я еще раз повторюсь, что я сниму видео более подробное. Сниму, но сейчас хочу вам пока... Компьютер у меня в ремонте. Да, кстати, еще прошу прощения за то, что не выходят видео как обычно, поэтому из-за того, что не работает компьютер. Ладно, не суть. В общем, смотрите. Видите, вот это родные мои гидрокомпенсаторы, которые, ну, шли с, как сказать, с завода, что ли. Ну да, заводские мои. Посмотрите, видите, как отполировано. Блин, надеюсь, что будет видно. Фокус не ловит. Может быть вот так вот. Ну, в общем, не суть. Вот здесь вот это вот место должно быть зеркало. Когда мы покупаем, здесь бывает такое, на всех, кстати, что я покупал АЕ фирмы, что другие фирмы я смотрел, и даже вот эти родные, вот здесь вот это вот седло было, оно такое ведь шершавое, знаете. Возьмите наждачку, я в видео в следующем покажу, возьмите наждачку, там 1500-ю, вот так вот прямо на ровное положите на стекло, сделайте и отполируйте на войлоком с пастогои и сделайте более зеркальное вот это место. Для чего это нужно сделать? Для того, чтобы оно не съедало распредвал, потому что если вы поставите, вот вы купили в магазине, поставили гидрокомпенсаторы с шершавым вот этим местом, может не факт, что оно... Вот моторист мне сказал, да, не обязательно полировать, оно само со временем сполируется. Правильно. Сполируется с временем с тем, что оно распредвал начнет, шейки распредвала скушает. И вы понимаете, чем это грозит. Это еще более сильной заменой, более затратной заменой, более затратным ремонтом двигателя. Не только придется гидрокомпенсаторы поменять, но еще придется делать голову, снимать и распредвал и так далее. В общем, не суть, друзья, может быть что-то упустил, но самое главное я вам сказал. Это касается в основном фирму АЕ, но я не могу утверждать, что во всех магазинах эта фирма АЕ такая плохая, но хочу вас предупредить, я покупал в магазине, где они берут запчасти у дилера. По крайней мере, они так. Я не буду говорить рекламу магазину, потому что так как мы обоюдно решили этот вопрос с магазином, то есть они мне вернули деньги, я им вернул гидрокомпенсаторы, обошлись малой кровью. Но, друзья мои, имейте в виду, что если вы заменили гидрики и у вас стук не прекратился, проверяйте, берите, снимайте по новой. Гидрики каждый берите и вот проверяйте. Видите, где рабочий он не проминается, где не рабочий он проминается. Вот нерабочий гидрокомпенсатор. Вот. Все, друзья, кому это было видео полезно, я думаю, что это видео полезно. Ставьте пальцы, заходите на канал, обязательно подписывайтесь. Будут видео. Все, друзья, всем спасибо, всем добра, всем здоровья и добра.